Солдат іде на війну захищати, лікар рятувати, пошуковець повертати. Наприкінці серпня, 2014 року. Група з кількох українських офіцерів, полтавських медиків і звільнених з полону солдат під керівництвом офіцера штабу оперативного командування Південь, полковника Палагнюка вирушила в Іловайськ для пошуку і ексгумації тіл загиблих військовослужбовців. Тоді було повернуто 188 тіл загиблих у Яловайському котлі. Роботи зупинили через заборону в'їзду на окуповану територію українським військовим. Був даний клич серед пошуковців. требованием, чтобы это не были военные, а были гражданские люди. Так как военные по своей привычке обязательно засекут позиции, передадут данные. И вот из-за этого, в принципе, все и началось. Я собирался и добровольцем в Айдар. Я сам афганец. Мы позвонили, сказали, что Валя, ты что, на войну не передумал? Я нет, не, не передумал. Ну, собирайся, Трошки друга буду работать. Ой, да. <говорит> куда мы ехали, зачем мы ехали, мы не знали об этом. Какая наша помощь? Приехали, а потом уже на второй день узнали. Куда мы едем, зачем мы едем, как мы едем, почему. Он вяжемся, вяжемся первый раз я выехала, я же никому не сказала, куда я еду. А вот. когда устали, узнали, разные были оценки моей деятельности. Кто-то говорил, что это все глупо, что вместо женщины у своего домашнего очага. Кто-то, да, уважал. Не знаю, куда он нас повел. Все нормально. нужно было поехать и вернуть ребят с Аурмогилы, Салавайского котла. Мы думали, что это будет командировка там 3-5 дней, то есть это будет единоразово. Потому что надо было ехать по дороге. Да, Мы ну, ничего не брали, ни мобильные зарядки, ни бритвенные наборы, ничего. Нам сказали, едете на 3-4 дня, а получилось на 2 недели. Мы были тут два дня назад. Ополченцы говорили, ребята, найдем у вас патрон, вы сядете на подвал, найдем пять патронов, мы вас на месте расстреляем. Тоже остатки. здесь мы не проходили, то есть тут еще могут быть трупы. Мы там подоходили. И стволы плынули. Пузо, блин, тыкали. И гранаты обещали за пазуху бросить. Мы для них враги. Сейчас группа двигается к подбитым машинам ЗИЛ. С одной белой полосой. Подъезжают чеченцы, обвешанные в папахах своих, с кинжалами. Да, Андрюхи. А он одіяв камуфліровану куртку, всі вражданки були в тайку. Вийшов ар археологи. Ми, ну так. Да. Він смотрит на Андрюху. Ну, ти не археолог. <laughs> Та да жутко. Ну, перший раз не знаєш, як себе вести. Ми старалися перший раз зовсім не розмовляти. Однозначно про Політику не розмовляти. Стараюся тримати більше язик за зубами, тому що ну, хочеш не хочеш, українська мова є українська мова, і вона ну, слова вискакують із тебе самі по собі. Не кожен це сприймає так, як би мені хотілося. Словечко, блін, пролетіло в Андрюхі. Йому сказали, ти що хаху на Україні, блін. Да. Но он выкрутился, сказал, да, мы, все мы славяне. Моя работа как командира группы заключается в том, что мы должны сразу найти какой-то точки соприкосновения. То есть должны какого-то... я сразу подошел, вот так вот руки расставил. Аллах Акбар, салам, салам. Развернулись и уехали. Кто-то... Ну, из нашей даже ребят говорит, да зачем ты так? Ну, типа, я говорю, ребят, я отвечаю за вашу безопасность. То есть, как бы это ни звучало, да, я понимаю, что я Переступил немного через себя, но я должен обеспечить, потому что мы не знаем, как бы, если бы я так не поступил, могла бы ситуация совершенно совершенно по по-другому. Техники очень много, больше телословские единиц. Снимать все не можем. По причине присутствия. Первая мысль, когда отправляешь, это чтобы вернулись живые. Обязательно, чтобы вернулись живые. Одно неосторожное движение где-то, неопытность, хотя они все опытные. Но это же случай, дело случая. Где-то что-то не сработало, и все. Не дай бог, конечно. Ну вот, смотрите, вот такая жуткая картина. Могила была на один отдельно человек и семь общий. А сколько на самом деле, пока неизвестно. Мы видим все, что, блин, все, что происходило. Там, конечно, зрелище не не из приятных. Сал и москвич ну, гражданская похожая машина. Сал и экипажа разбитые колонны, блин, сожженные, сгоревшие. Все выгоревшее, полностью все. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, один, Да, в то время еще много бойцов лежало наверху, и никто их не хоронил. Так они просто как на момент смерти застала их и все. Людей побило. Есть надежда, что мы все-таки этих людей правильно идентифицируем и они вернутся домой. Как раз бой прошел, буквально прошло. 7-10 дней после этого мы поехали, забирали. По-моему, первый раз мы человек 9 забрали. К сожалению, уже здесь поработали мародеры не внушались даже тем, чтобы снять одежду с трупов и проверить карманы. Это должно быть построено, наверное, все-таки на этой военной злости такой, что ты же идешь туда не потому, что тебе нравится копаться в трупах там или... Тут с этой позиции делать нечего. В Афганистане тоже приходилось такие бачить и, скажем так, и не свежие тела але не в таком масштабе. сразу ж первый день як я кайфовал, то таке, що такие, не совсем был готов. Конечно, первый день он как первая любовь, то есть всегда остается в голове обязательно. По второй мировой мы вели раскопки наших дедов выкапывали, доставали, перезахоранивали. А так, конечно, нет. Это свежие трупы 10 дней, блин, которые ну, только вот-вот начали блин, разлагаться. Это. Первый раз это было шоком. ВМП. Второй. Так, части тела. Стрелковое оружие им тяжело, и мне тяжело, это, конечно, пережить вот то состояние наших военных погибших, которое они видели воочию, это, конечно... не заминировано, нету. Так, камуфляж дубов. Это была одна из миссий, брать на себя психологическую их, скажем так, психологическую, ну, можно даже и травму сказать. Сейчас осталось проверить вот эту технику на поле без нее здесь уже находятся тела шестерых людей нам поисковикам было проще к этому всему адаптироваться потому что у нас уже есть опыт накопленный по поисковой работе по великой отечественной войне то есть мы понимаем какую кость мы берем что это кость, что от нее искать, что какие, какие части тела будут лежать где-то дальше или которые нужно найти. Ми приблизно знаємо там, по формі, по розміру ноги, що це з одного чоловіка. Але були такі фрагменти, що чи той одного чоловіка, чи з двох. Це, це все експертиза ДНК, вона вже доведе. Все, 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 напрягіться, тому що сюди вже ніхто не буде лазити. По вайтка, блін. Кілометри колони згорів. Кілометри. І в кожну блин, машину, блин, там, техніку заглядаєш, і ще шокі, блін. кальцинированные кости. Хоть что-нибудь, хоть малейшее, блин, чтобы взять ДНК, хоть, чтобы меньше было этих пропавших без вести. стараешься, блин, залезть в любую щелку, блин, чтобы что-то только найти. То есть И, это вот... получается один в кузове, другой в водитель. Короче, тут три человека. только блин. ну смотришь уголи все понимаешь что там был человек а с него взять практически нечего экипаж привезли трех танкистов спекшихся в одном мешке мы их загрузили и потом звонит мне бывшая супруга и говорит ты слышал что Костя Ткачук в танке сгорел Костя Ткачук на три года, по-моему, или на четыре года старше моей дочери, они вместе гулялись, вместе на велосипедах катались. Я понимаю, что вот это вот. Я украску, я уже не знаю, но тяжело так. Я их могу вспомнить, ну наверное, не хочу. Такими запоминать не надо. Оно страшно, когда... 20-летние пацаны. Вот это их привозишь, забираешь, вот это страшно. Что дети это наши. Мы по великой тесно забирали дедов наших, а тут мы забираем детей наших. Вот это страшно. Есть вещи, конечно, и вот за спиной, и у нас в музее, от которых у людей просто вот идет мурашки по телу. Это простреленные кружки, вроде бы как бы, да, ну простреленная кружка. Но это же череда событий. Каски вот зарелые. вот все такие вот вещи, которые, да, действительно переплавлены. переплавленные, и, и, тот самый сожженный брикетик печенья, полусожженный. то есть ну, это все когда-то держалось в руках, в живых руках, а теперь печенье осталось, и человека нет. Был момент, мы там на окраине шахтерска э, поднимали бойца, а среди документов оказалось э, письмо его жены и дочки вот, и рисунок этого ребенка. И, соответственно, этот мама написала, там подписала, папа, мы тяжело любим. Ну вот, у меня дети есть, я не хочу, чтобы так было. Парень молодой с нами ездил, ну, тела отвез в Днепропетровск. И после этого, я не знаю, сколько он там, неделю-две лежал блин, в психушке. Его клеймануло так, что он, блин, его, блин, пришлось откачивать. Смогу я или нет, понимаете? Вот это все, вот это что, как оно будет, и вот этого вот, вида вот этого всего, я просто боялся, смогу ли я. Ну, получилось... Смог. Все этот день отработали и уже понимали, что мы сможем ездить и делать. вот эту полностью посадку, отработали по карьер Войковский, песчаный карьер. Там вообще получится все заросшее. Вот по этой вот посадке два или три захоронения, это сами эти ополченцы говорят сопорника. В принципе, если откроют ЛНР, то значит будем работать ЛНР. Сейчас пока Донец. Возвращаемся назад, смотрим. Хто зараз знає, да? Спрашуємо. Тоді в нас робота була кожна. Ми навіть не знали, не було ніяких наводок, ми просто їхали на ту сторону. Була домовлена, що нас на ту сторону припускають. Просто їхали туди по дивувальську, цю Катеріну, Осиковацію і їхали. Просто їхали, питали місцевих жителів. І ми кожен день привозили. Кожен день. Там не одного, не двох, а п'ять, сім, шістнадцять чоловік за день. Зараз. Альбоіка до колону, оставили машину вместе з с... продуктами и документами, а какие числа были, не расскажешь. Ну и по числах даже тогда сумма -то такая была. Есть такая очень хорошая фраза. Страх нельзя носить за собой, потому что он будет как голодный пес у слепого вырвать лучшие куски твоей жизни. Это у Владимира Семеновича Высоцкого есть такая фраза. Просто -напросто. Вот этот страх нужно переступить. То есть ты должен открыть черепную коробку и посмотреть, если у нее основные зубы, грубо говоря. То есть ты должен отключились и посмотреть, каких зубов не хватает, чтобы потом по зубной карте бойца было проще идентифицировать. В кузове два трупа, как они сказали повара. Фиксуем все полностью, как лежало тело, что было, ну, ну, были тело, было любые какие-то натики, что кто-то потом может, кто-то свидетель, который остался, может сказать. Все это записывается. Документируется, занимается. Любая маленькая деталька, она может повернуть имя до скулата. К сожалению, пока из документов вообще ничего не нашли. Успеть изъять, скажем так, из лап, из когтей, вот такой ужасающей действительности, вот те имена, которые должны быть все-таки возвращены назад к людям. Вот это вот нужно просто успеть. Да, это яма, вернее водосточная канава В которую были сложены трубы Предположительно здесь осталось 5 человек Сейчас поедем в Осыково Есть ориентировка на вратскую могилу шок боевых событий первый, и когда начали уже потихоньку расчищать места, то, соответственно, тела начали уже прихоранивать. И тогда уже, да, пошла работа с лопатой. В начале улицы там техника горелая УАЗик, автобус. А в конце улицы кладбище и братская могила на 6 человек. Сейчас проводится и бумас местные жители, делаю упор на этом, женщины в возрасте, то есть 40-50 лет, там, допустим, да чего вы его копать, это укроп. То есть они же не знают, с какой мы стороны приехали. Я говорю, да какая разница, все равно всех вернуть там надо. А начинаем раскапывать, она такая, а вы сами откуда? Ну, когда уже ставится прямой вопрос, мы не можем не ответить на него. Мы говорим, мы с Украины, город Кривой Рог. Пауза, и, ну, я понимаю, надо же всех матерям вернуть. То есть тут же она кричит, что это укроп, пускай лежит, гниет. Оказывается, что это был не укроп, оказывается, что это был ополченец позывным Рэмбо, которого мы выяснили уже аж летом этого года. То есть его мать искала. Вот, понимаете, а думали, что поднимали украинцев, думали, что привезем его сюда, вернем. Оказывается, он с той стороны. Наши машины стоят. Мы с мертвыми не воюем. Мы их должны просто забирать и возвращать домой. Мы сами вне политики. Почему и их забрать? Потому что с той стороны отдают наших ребят. Мы единственная группа, которая вернули одного живого военнопленного. Договорились с этими же абхазцами. Мы вернули троих их двухсотых. А нам вернули одного бойца с 28-й бригады. Чувствуешь гордость? Хоть одного живого, ну блин, забрали. Группы делятся в основном на... Вот старший, так, да, і там є основні, хто непосредственно контактує з тілом. Останні не обов'язково контактировать напряму, вони просто вже допомагають. Коли купаємо, то не, не просто не думаєш, хто там лежить. Ну, ти робиш свою роботу, ти маєш дістати тіло по можливості провести ідентифікацію. Не, не думай, що це. Все те, що про что в книжках, я піти не думаю. Мне. Порой я даже иногда как физическим словом вот так вот говорю давай браток помогай мне тебе домой вернуть то есть вот ну как-то так или там встал на тело сверху потому что по-другому нельзя не ну, извиняюсь перед ним извини по-другому ты же домой не поедешь давай уже ну вот, может так вот мне легче. Ну, я зазначав за нікотими ребятами теж саме. В целом ну, я думаю, що у кожного свой підход. Намагаюся просто відгороджуватися на даному момент роботи і під час підняття, під час ексгумації і так далі. Намагаюся просто ці почуття відключити, тому що ну, нереально. Просто нереально після великої кількості піднятих бійців, кожного пропускати через себе. Можливо, це звучить на даний момент жорстоко, але от, потрібно, щоб у нас була певна, так скажемо, внутрішня стіна захисту, тому що важко. Просто важко. Откапывали води, водителя где-то, ну, он закопанный где-то метр глубиной, такой здоровяк был, блин, мужичок. И когда откопали, блин, меня поразило, две недели прошло. Мы его откопали, положили, а у него на руке, блин, время ему отчитывают, часы идут. Блин, это аж мурашки по телу, блин, пошли. Человека нету, а часы идут. Упаковываем, перегружаем, и что, братчику, до дома. Ты уже будешь дома. Я об этом разговаривал с батюшкой. Я говорю, батюшка, вот как-то меня начинает уже не так резко я все то воспринимаю. Я говорю, насколько это плохо? Говорит, все время так. Не, говорю, вечером иногда у меня тузы завышает. Говорит, тогда это нормально. А так вспоминаешь, но трусы здорово. Спасибо. Я работал. шесть человек, два именных. Двигаемся на следующую точку. Характерная черта поисковиков это стойкость. Это моральная стойкость. Без этого это нереально туда выезжать и без стойкости просто как-то работать там. нас ребята военные смеются, говорят, вы фах, фаховцы. Вы, да, так все это, там, вы психи, во-первых, во-вторых, вы фаховцы, потому что психи в плане того, чтобы без оружия идти на ту сторону, ну, не, кажд, не каждый себе может просто-напросто позволить. Одно, ну, говорят, ребята рассказывают, говорят, ну мы, да, с автоматом мы туда пойдем, но чтобы вот так вот стоять, глаза смотреть, как говорится, своему противнику, говорит, ну, это очень многое, знаешь. самоходной артиллерийской установки. Результат это как воздух уже теперь у нас. Мы им дышим. Да, говорят, что уже сколько длится вот это вот все, это уже как бы вошло в историю. Но это живая история, она еще пульсирует. Еще неизвестно, сколько она будет пульсировать. Просто страшно. Продолжаем пушки. чем дальше мы будем тянуть, и чем э, больше времени пройдет, тем больше солдат мы не повернем. Чем тяжелее сейчас, год после Иловайского котла? Запаха нет. Ты можешь в метре пройти просто-напросто, и ты не увидишь тело. Если оно там присыпано, допустим, 30 сантиметрами земли, то сейчас этого запаха уже нету, уже все. В этом году мы опять же проезжали по тем местам, смотришь, ничего не было. Войны не было. Обыкновенная гражданская жизнь идет, все, поля засеяны, техники нету, гильд нету, блин, тех, на которых мы, блин, ездили, просто усеяно было. Все, блин, даже, ну и следа войны нет. просто хочется, чтобы какой-то один день это все остановилось. Ну, будем стараться, прикладываем все силы, кто как может, так идет к этому миру. Кто-то приобретет просто имя, За півтора роки пошукових експедицій групами волонтерів чорного тюльпану та евакуація. 200 було знайдено і як згумовано, 212 тіл і окремих фрагментів загиблих українських військових. Знайдено і передано у так звану ДНР понад 70 тіл ополченців. Завдяки експертизі ДНК імена вдалося повернути більше половині військовослужбовцям. решта поховані у Дніпропетровську і Запоріжжі, як тимчасово не впізнані. Пошук триває.